Всем доброго времени суток, коллеги. Сегодня немножко такой разговор с вами хочу поднять темку, что такое ремонт и что такое восстановление, потому что вижу, что вам не особо понятно, на многих наших коллег не особо понятно, что такое ремонт и что такое более похожие реставрации. Ну, впервые сказали мне, что занимаюсь, спросили мне, что и сказали, что я занимаюсь благотворительностью, когда восстанавливаю подобные Audi 80. И тут хочу отметить, что на таких тачек они впервые стоят уже у нас космических денег. И это не А4, это Audi B4 80. Тут люди платят для восстановления подобных машин. Это уже, бюджетный или вернее не бюджетный, а нормальный ремонт. Вот это я принимаю как нормального ремонта. И тут хочу обсудить с коллегами, что вы тут на этого ремонта сможете заработать денег. Восстанавливая подобные машины, с которой вы счищаете краской до основания, 30-летние ведрышки, это должно стоить в 2 раза больше, чем подобного обычного ремонта. И чтобы всем стало понятно, я думаю, что это 15-летняя где-то тачка, из Австрии пришла, практически никакое повреждение на дверку. Но об этом потом. Люди тут воспринимают подобное авто. Да, оно сохранилось никак неплохо, но люди воспринимают подобное авто как средство передвижения. Машина — это уже что-то другое. Что сегодня буду делать? Почему у меня дверь разобрана? Крылышко тоже подразобрал, там снял стопор, отодвинул бампер. Впервые обращайте внимание на цвет. Тут никто и не ожидает, что мы попадем в цвет. В Дед Мороза я тоже не верю. И поэтому буквально за 15 минут разобрал там дверку, подразобрал немножко заднее крылышко. Может быть, мы сможем где-то здесь растушеваться. Ну, может быть, увидим, как пойдет ремонт. Тут немножко начал стучить, еще немножко надо поднять туда-сюда. Суть не в этом. Вот это нормальный ремонт, с которым вы заработаете. Не особо затратный в плане потери материалов, сколько вы тут потрачете. Сколько лак вы потратите на соседних детальках, это просто смешно, максимум 150 миллилитров. В плане владельцев, которые я вижу, что у вас они щепетильные такие и сохранить заводской краски, извините, впервые вся машина в пятнами, я вижу эти пятнами четко. Что она делаю я, потом увидим, но это другой разговор, но я вижу пятнами, она вся в мусоре, притом абсолютно заводского мусора. Из-за того, что тут у нас будет фростуш базой примерно и еще одного слоя лака здесь, хуже для этой дверки не будет. Никто здесь у нас тут не будет толщиномерами там стрелять и смотреть подобную машину. Нормальный, грамотный ремонт — это ремонт, который остается незаметным после времени. Важно, чтобы вас ничто нигде не оконтурило. Тут другая темка разговора. Я не знаю, до сколько будет заметно веселый глянец, который просвечивает через царапин. Вот тут все в глянец. Покраска заводская. Наверное, в заводом ее лакировали 2 раза. Не имею другое объяснение. И я вижу, что адгезии тут не особо а-ля. Будет очень интересный ремонт. К сожалению, у меня нет возможности снимать подобных ремонтов, так как машина, чтобы мы заработали, коллеги, она должна быть готовая после 2 суток работы. Да, она может постоять 4 суток, но после 2 суток она должна быть готовая, чтобы вы именно смогли заработать на подобную машину. Вот тут обращайте внимание на штамповки. Все прямо отвратительно смотрится. Ничего такое мы не будем подправлять. Пусть оно стоит, как и было с заводом. Вот тут кривое вообще. Вообще все так смотрится. Мы делаем ремонтное место, мы красим фростуш. Все. Тут, может быть, будет не лишне обсудить с вами изоляторах. Потому что как бы вы здесь не расшлифовались, впервые всегда старайтесь берегить ремонт.
минимизировать ремонт так, чтобы не повредить. Тут снимание лакокрасочное покрытие вообще ни о чем на всю дверку. Вообще никто не заплатит вам для этого. Ну, слово тут были изоляторов. Тут эпоксидник, коллеги, не прокатит в никоем случае. Потому что, сколько бы и хорошо не расшлифовали до 320-ку, все-таки, даже если эпоксидник не содержит агрессивный разбавитель, вижу, что, по большому счету спирты, вижу, что у некоторых брендов эпоксидник разбавляется акриловый разбавитель. Вот в таком случае он будет более агрессивный к нижним слоях. Вот тут уже идет, коллеги, слово изолятор. Очень часто люди принимают все прямо на слова, что он должен выдерживать сольвенты. Это основная ее обязанность. В действительности нет. Изолятор, конечно, что должен выдерживать сольвенты, так, чтобы все у вас прокатило, но он должен не среагировать в нижних слоях. Именно так вы сможете сделать этого маленького ремонта, минимизировать его, не потратить деньги на материалы, не потратить деньги на бессмысленную работу, потому что очищение полностью красок на этой дверке абсолютно бессмысленная работа, и для этой работы никто вам не заплатит, а и не будет лучше, чем заводское покрытие, скорее всего. Но, к сожалению, у меня возможности снимать подобных ремонтах не имеется. Потому что камера плохо загружается в планшет, вообще обработки видео. И так как это должно быть сделано после 2 суток, нету вообще у меня возможности. Хотел просто сказать и показать вам, что такое машина и что такое средство передвижения. Это средство передвижения. Это машина, которая восстанавливается. Audi 80. Это не бюджетный ремонт. Детальки. Капот с Мегана. Вот это уже бюджетный ремонт. А вот это, ребята, машина. И Геннадий хотел посмотреть на крылышко. Давно мы говорили. Вот, Гена. Ни одной усадки, ни одного блика, ни одного контура. Задние крылышки, если помнишь, работали с поверху 2 слоями красками. Одно заводское, второе вторичный выкрас. Все шпаклевалось поверху. Но это тема другого разговора. Я считаю, что подобные видосы не должны присутствовать здесь. Вот эта машина. Кстати, детки, если кто-то может помочь мне. Заглушки мне вытерлись уже с времени. Им 30 лет. Это из сил 18 снял, наверное, не помню уже, но на вертолетами то же самое, на старенькие все русские самолеты то же самое. Если кто-то может помочь мне найти заглушки, буду благодарен, оплачу все вместе с транспортом, так как они плохо уже выключаются. Спасибо заранее. Да вот эта машина, детки. Кто-то скажет мне, пожалуйста, там, я хочу $200 для ремонта дверей. Отдаю все. Без проблем. Меганчик, который там стоит закрытый. Вот вам дверки. Вот это уже бюджетный ремонт. Чтобы вы поняли разницу. А так, для сегодня, я думаю, это все. Пора мне уже почухать немножко. Будьте внимательны, кстати, с подобных цветах. Они будут пятнять. Попробуйте где-то здесь фростуш, а потом уже, конечно, чтобы покрасить пластину, но для пятнистости это вообще не дает никакого понимания. Будьте внимательны, если нужно, пользуйте бендером. Если не собираетесь пользовать бендером, коллеги, тут практически мы замотуем за 10 минут, тут потратим 15-20 минут замотовать все. Переход тут я не собираюсь делать. Смотрите, что за шагрень. Я не хочу ничего выровнять на уровне глаза, я залачу весь батон одного слоя лака. Если вы собираетесь растушеваться без бендера, без проблем, пожалуйста, детки, Haft Promoter вам в помощь. Ваше, конечно, одного слоя Haft Promoter поверху замотованного лака не поменяет вам цвет. Ваша конечная капелька фростуш
самая маленькая в конце перехода, она будет держаться на хафт промотора, как будто на просохнутого бендера. Пожалуйста, без проблем. Если видите здесь впервые, чтобы не сделать сразу растушь, попробуйте где-то здесь середину ремонта. Если видите, что машина пятнит, что бендер плохо держит пигменты, а это вполне возможно на этого цвета, тогда уже спокойно можете укрыть тут бендером и растушеваться. Из этого хуже не будет. Так, я думаю, для сегодня это все. Немножко стучал, остается мне еще подправить, поднять тут здесь, подстучать вниз. Будет веселый ремонт. Потом увидим, как все это получится. Но я уверен, что со всеми оружиями, которые у меня есть на вооружении, мы сможем сделать и подобного ремонта. Впервые, самое важное, тут вместо расшлифовки делаем надрезы, линейку и ножика для бумаги, клеим скотчем и проверяем адгезию. Если все держится, то продолжаем работать по обычную систему ремонта с изоляторами. Если будет когда-то времени, покажу вам, как все это делается, чтобы минимизировать ремонт, чтобы и все-таки самое важное, впервые, чтобы ремонт оставал незаметным после времени, чтобы он впервые не смотрелся, но чтобы он оставал незаметным после времени, чтобы вы не допускали контура, чтобы вы не допускали просадок. Все это попробую объяснить, когда хватит мне времени и возможностей. Так, для сегодня это все. Всем спасибо за внимание. Всем пока.